благодарю всех за 14 тысяч просмотров. Я, конечно, не ожидал, что это видео так сильно залетит. Ну ладно, подпишись на канал. Это я если что проверяю, сколько людей подпишется, если сказать это в самом начале. Хотя количество подписчиков уже достаточно сильно выросло. Ну ладно. Сразу к делу. Это РГ уже поинтереснее прошлого. Как минимум тут есть другая версия Майна, что достаточно интересно. Классический Майнкрафт. Через день после создания этого канала выходит первое видео под названием Making a Minecraft House. В этом видео игрок просто строит видео в классической версии Майнкрафта. На данный момент тут нет ничего необычного. Но уже в следующем видео градус интересности повышается, и нам показывают туториал по постройке спавнера ночи. В конце всего этого ритуала надо посмотреть наверх и кликнуть. Звучит странный писящий звук, и видео обрывается. Следующее видео под названием «Требуется помощь с игрой» уже намного интереснее. В видео происходит что-то странное. Туман нетипично темный, а зайдя в меню, игрок показывает, что дальность прорисовки установлена на видение души. Бродя по миру, игрок находит водоем, и видео обрывается. В описании есть ссылка на версию. В файлах игры все текстуры черно-белые. Есть файл char.bng, в которой черно-белая текстура стиля и надпись «Выхода нет». Также есть папка «Души», в которой есть фото дома, и видео с пролета внутри этого дома. В конце видео мы видим, по-видимому, работающий спавнер ночи. Только при озвучке я понял, как это ужасно звучит. В следующем видео игрок строит подвал в хижине. Что-то делает на улице, возвращается в хижину и видит в подвале черно-белого Стива, который начинает писать в чат. Я хочу сбежать. Как? И начинает бежать за игроком. В конце видео опять этот пищащий звук. И не обращайте внимания на великолепную походку души. Такая походка была у всего, что ходило. И почему я назвал его душой, потом поймете. В следующем видео, где нам показывают дом, в дверном проеме которого стоит душа. Потом мы перемещаемся в подвал. К нам подходит душа, при этом говоря: «Выпусти меня, пожалуйста, выпусти меня». Игрок решает изменить свои координаты, но потом подходит к дому, и душа пишет: «Отлично, больше никаких шансов. Оказались в ловушке из-за тебя. Свобода — это нехорошо. Здесь души. Видишь? Ты не вернешься обратно в ближайшее время. Мы вынуждены стать друзьями. Что ж, пока мы в ловушке. И может быть, навечно. Нам нужно найти их. Но где?» В следующем видео нам показывают странные блоки, а в описании есть ссылка на версию. В файлах игры у текстуры игрока верхняя половина головы черно-белая. Также есть текстура души. Теперь вы понимаете, почему я его называю душой. В файле terrarian.png есть много чего интересного. Есть текстуры тех самых блоков. Под блоком с вкраплением железного блока есть надпись «Души, они идут». Рядом есть надпись «Не использовать». Есть еще один блок, но уже с красной серединой. Этот блок мы не увидим в самом ARG. Справа есть надпись «Не взаимодействуйте с душами». В начале следующего видео использования мы видим душу, которая просит следовать за ней. Она приводит игрока к блоку из предыдущего видео. Вверху экрана появляется надпись «Не использовать». Также душа не советует находиться рядом с этим блоком. В видео Rainbow нет ничего интересного. В видео Транспорт игрок находится в коридоре, а душа нам говорит: «Теперь ты предоставлен сам себе. Скоро увидимся». Потом игрок немного ходит по коридору, но вскоре заходит, по-видимому, в один из порталов и оказывается в другом мире, возле этого блока. Находит дом и другого игрока. Наш игрок просит о помощи, однако другой игрок пугается, и в конце концов наш игрок бежит на этого игрока. В следующем видео я кое-кого нашел. Игрок идет по тому самому коридору и встречает душу. Она спрашивает, кто он. Игрок отвечает, что он Waze48 и задается таким же вопросом. Душа говорит, что ее зовут Секкет Рейл. Я буду называть его просто Рейл. Также он называет этот блок Solar и говорит, чтобы его не использовали. В конце концов, Waves бесит Рейла, и он бежит на игрока.
New Minecraft Server Update. В этом видео нас интересует только описание. Там можно найти ссылки на скачивание сервера и версии. Нас интересует только версия, потому что я не понял, как запустить сервер. Опять зайдя в файлы, мы можем заметить, что текстуры изменились. 3 странных блока, которые мы уже видели, и красная руда. Эти видео не предоставляют никакого интереса. Но это потом сыграет свою роль. В видео «Второй мир душ» игрок опять в этом коридоре. Заходит в портал и попадает в тот самый мир, который был в видео Realization. Игрок просто ходит по миру. В конце стоит Соулер и видео обрывается. Это видео не представляет интерес. В видео Трэп игрок замечает бегающую душу, которая попадает в ловушку, и видео обрывается. В видео Hold игрок идет в подвал, где заперта душа. Она настойчиво просит его выпустить, но игрок решил поставить бокс с золотом, чему душа очень недовольна. В видео Another игрок встречает другого игрока, стоящего возле странных блоков. Прошу заметить, что именно игрока. Почему? Почему ты причинил вред нам? Как только вы становитесь частью чего-то, вы отделяетесь от этого навсегда. Попытка преодолеть групповую разобщенность приводит к более серьезным проблемам. Я вижу, вы уже пытались это сделать. Даже не сердитесь. Для этого нет никаких причин. Успокойся. Успокойся. Не следуй за мной. Проверь подвал. Наш игрок спускается в подвал. Души в подвале нет. Вместо нее есть проход в обсидиановую комнату, наполненную странными блоками. Игрок бродит в комнате, и видео обрывается. Это было последнее видео на канале. Что ж, пока ничего не понятно. Известно только несколько вещей. Есть какие-то блоки, которые превращают игроков в души. Сказать точно не могу. Мы не видели процесс появления душ. Зато есть версии. Сначала я решил зайти в самую последнюю версию этого Майнкрафта. Там, к сожалению, кроме 2 новых блоков, ничего не нашел. Потом решил поиграть в самую первую версию, но и там я толком ничего не нашел. Чтобы запустить подобную версию, нам понадобится первое — лаунчер. Я лично использую Multi-MC, потому что не нашел альтернатив. Второе — сам jar-файл, то есть версия. И все. Чтобы установить версию, надо взять обычную версию, желательно ту, которая является исходной версией. Далее жмем кнопочку Edit Instance. В открывшемся окне нажимаем Replace Minecraft Jar. И выбираем тот jar-файл, который нам нужен. Готово! Теперь вы можете смело играть в измененную версию. Фух, давно я не был тут. Надеюсь, вам понравилось это видео, ведь я над ним старался. Поставьте лайк, подпишитесь на канал и оставьте коммент. Всех люблю, целую, обнимаю и пока, короче, да, все, пока, я устал.